And thank you for accepting to sing at the end. Наш любимый казахский исполнитель и народный артист Казахстана выступил во Франции на частном приеме президента Макрона. Певец поразил своим выступлением гостей Елисейского дворца в Париже. Туда на государственный прием его пригласил президент Франции Эммануэль Макрон. Видео с выступления появилось на странице Берика Уали, пресс-секретаря президента Казахстана. FHNBCN исполнил две композиции, французскую песню S.O.S., которая принесла ему славу на проекте «Сингер» в Китае, а также казахскую народную «Дэдидау». Как отметил Уали, обе песни, исполненные перед главами государств, были тепло встречены публикой в Елисейском дворце. Dimanche, Kudaibergen, artiste du Kazakhstan. Happy to see you again. I remember you. And thank you for accepting to sing at the end. Thank you. Карла Бруни, супруга экс-президента Франции Николя Саркози, также выразила свое восхищение народным артистом Казахстана. «Как повезло, что мне выпала честь слушать замечательного казахстанского певца. Некоторые голоса уносят нас в другое место, далеко от этой земли, в 2 шагах от рая. Спасибо за то, что вы есть. Спасибо за ваш огромный талант, абсолютную грацию, необыкновенный голос, за вашу простоту и доброту», написала она в своей социальной сети. Комментаторы пришли в восторг от увиденного и в очередной раз осыпали артиста комплиментами. Сам артист после мероприятия поблагодарил французский народ за гостеприимство. Казахстанка Акмарал Ноуатбек, завоевавшая золото по дзюдо на Паралимпийских играх в Париже, также по именному приглашению Эммануэля Макрона и его супруги посетила ужин в Елисейском дворце. Снимками с торжественного мероприятия Ноуатбек поделилась с подписчиками днем ранее, 6 ноября. J'ai mûri, fier sur terre, je me prendrai boisson. Qui m'attire, voler. Обращаясь к Эммануэлю Макрону и его супруге Брижит Макрон, Касым-Жомарт Токаев поблагодарил их за особое гостеприимство и дружественное отношение к казахской делегации. На прием были приглашены члены правительства Франции, известные политики, представители деловых, научных и дипломатических кругов, а также видные деятели культуры и спорта 2 стран. Президент Республики Казахстан Касым-Жомарт Токаев посетил Французскую республику с государственным визитом. В составе делегации Казахстана в Париж прибыли видные представители дипломатической, деловой, научной, творческой и спортивной сферы. 4 ноября казахский артист в составе казахстанской делегации посетил церемонию открытия выставки «Казахстан. Сокровища Великой Степи» в знаменитом музее ГИМе. В экспозиции представлено 35 редких артефактов из коллекции Национального музея Республики Казахстан и Государственного историко-культурного музея-заповедника Азрёт-Султан, отражающих ключевые этапы казахстанской истории. Какое прекрасное исполнение! Этот артист уникален. Поэтому его приглашают на главные мировые встречи с главами государств. Наблюдать за этим волшебством – большая удача для всех присутствующих. Эти люди сидят в первых рядах и прямо перед ними стоит мировой артист, на концерты которого собираются огромные стадионы по всему миру. Это удивительное зрелище. Я даже представить не могу, как сильно этим человеком гордятся его родители, гордится вся его страна. Просто невероятно. Мне удивительно то, что я не вижу и не слышу оваций на данном ужине после прослушивания такого артиста. Хотя, наверное, на подобных мероприятиях не принято такое.
Знаете, можно по-разному относиться к разным политикам и их деятельности. Политика и искусство идут по разные стороны друг от друга. Но иногда они пересекаются между собой. Так произошло и на данном видео. Димаш как-то сказал о том, что мир политики мешает ему выступать в определенных странах. Мы можем понять его слова. Но данный ролик в первую очередь показывает нам то, что настоящее искусство ценится на самом высоком уровне. Димаш выступал перед многими президентами разных стран. Его творчество и уникальный талант оценили многие лидеры государств нашей планеты. Президент Казахстана также очень гордится таким артистом в своей стране и с большим удовольствием приглашает певца на подобные встречи. Dimash Kudaibergen, artiste du Kazakhstan. Happy to see you again. I remember you. And thank you for accepting to sing at the end. Президент Макрон и его супруга очень высоко оценили выступление народного артиста Казахстана. Известно, что супруги из Франции любители и ценители настоящего искусства, и, конечно же, они поблагодарили известного певца за его космический талант и за его выступление в Елисеевском дворце. Посмотрите на президента Казахстана и как он счастлив наблюдать за тем, как певца встречают на высшем уровне. Он наблюдал за реакцией Макрона на Димаша и что-то рассказывал в этот момент своему французскому коллеге. Думаю, что президент Токаев рассказывал президенту Макрону о том, что Димаш является гордостью Казахстана. Конечно же, Димаш не мог не спеть знаменитый французский хит всех времен, который когда-то в том числе принес ему мировую славу на китайском шоу. Именно эта песня показывает весь огромный голосовой диапазон певца из Казахстана. На самом деле мы на своем канале даже проводили эксперимент и сравнивали всех певцов, кто когда-либо пел это произведение, и, конечно же, Димаш в голосовом плане обошел всех. Это не значит, что до него артисты были плохими, конечно же нет, каждый из них пел в своей манере и многим это нравится. Димаш просто задал этой песне какую-то невероятную планку, до которой вряд ли в ближайшие десятилетия кто-то сможет дотянуться. Также Димаш своим исполнением французской песни как будто выразил благодарность французскому народу и его творчеству за то, что внесли такой большой вклад в построение его карьеры. Что вы думаете по поводу реакции президента Макрона на певца из Казахстана и его выступления? Что вы думаете про само выступление в Елисеевском дворце? Мы ждем ваши мысли на этот счет в комментариях. Поделитесь роликом с друзьями, пусть они также выскажут свои мысли. Поддержите видео лайком и комментарием. Самое главное, чтобы больше никогда не пропускать наши новые видео про Димаша, не забудьте подписаться на наш канал Топ Обзор. Спасибо, что вы с нами, и храни вас Бог.